В общем, демонтируем пол в панельном доме. Тут, в общем, начали снимать ламинат. Под ламинатом оказалась ДСПшка. Вот. Ну, заказчику все обсудили. Он говорит, все снимайте, будем делать основательно, капитально. Вот. Начали снимать первый лист. И думаем, на что же крепили ее. То есть, видим гвозди. Ну, как-то странно, на гвозди в плиты вроде... Да, на самом деле нереально забить. То есть вот так вот тут стоят гвозди. Но самое интересное это вот. Это гвоздь. И вот гвоздь. Его забили в плиту. Ахиллес, сын Пелея, ты где?